Руки трясутся, сердце стучит, и голос внутри так тихо звучит. Пытаюсь забыть и не помнить его, так страшно бывает порой отчего. Я помню начало и помню конец. Не доверяй никому, говорил же отец. Но прости меня, пап, я влюбилась в него и всегда буду выбирать его одного. Все твердят, ты забудешь и станешь счастливой, но не хочу для другого быть я любимой. Или он, или к черту всех лишних вокруг. Я хочу, чтобы только он был мой единственный друг.